Я точно могу сказать, что Екатерина Романовна очень грамотный ортодонт. Когда я родилась, поступила в ординатуру по ортодонтии с 1-го года. Зачем люди исправляют прикус? Есть такая проблема, как ночное апноэ. В натуре алоэ. Oh, yes. Вот. Так вот, вот так вот, вот так вот, так вот. Если пациент приходит и говорит, мне не нравится мое лицо, я ему ломаю челюсть. Ломай меня полностью. Видимо, сонолога тоже придется пригласить там, в студию на подкаст. Это очень редкий зверь. Да? Очень. Будем искать. Человек живет свою жизнь. Таких пациентов невозможно вылечить, мы ничем им не поможем.